Наконец-то мне дошли руки собрать фильм об одном объекте в Москве. Но это не Москва, а Серпуховская область. Есть такой проект Берендеево царство. Заказчик Дима Коваленко, уникальный человек, который очень много как бы сделал для меня и выставки, и вот он помог мне зацепиться в Москве и создать ну, имидж мне хороший. И вот это ж я ему сделал на его даче, сделал беседку. Вот беседка на таком острове, мостик такой сделал, коньки морские. И вот на таких столбах эта беседка примерно выглядит вот такой вот. И 1000 тонн водоем. Ну, водоем не сильно глубокий, ну, вот тут такой он есть. То есть задача в нем можно купаться, там пенные вечеринки делается. То есть смотрите, интересная крыша. Крыша, ну ладно, уже потом в другой раз покажу, расскажу. Вот смотрите, вот так вот делался водоем. То есть там глинистое основание, типа гидроизоляция, такая была яма. И вот был уже готовый был такой островок, фундамент. Я начал лить железобетон, деревянный мостик. Вот смотрите, Коля. Он уже тогда, 12 лет назад, 15, наверное, 15 лет назад, вот он первый с нами поехал в Московскую область. Вот это он лили, вот так заливали вокруг бетонное основание. Я мостик убрал деревянный, сделал его железобетонный. Я вообще деревянное ничего не понимаю, я только ну, как бы придаю предпочтение бетону. Вот смотрите, вот такие корни. То есть здесь было, то есть все, что мы хотели, то и делали. Вот смотрите, вот такие коники морские, там лишаки деревянные. Ну, в принципе, делали без эскизов. Экспромты была стратегия. Ну, видите, какая крыша. Мне пришлось крышу эту вываривать, потому что, ну, сложная крыша. Люди не привыкли такие крыши делать. Это выход дымоход. То есть, ну, будем говорить, беседка имела такую задачу, как камин был центральный, и он являлся опорным. Вот на этот камин опиралась крыша, беседка, она была такая немножко несимметричной, и поэтому возникала проблема ну, со стропилами. Ну, для меня таких проблем не было, то есть мы сделали по кругу мурлаты, вот видите, плиты, так залит водоем, частями мы его лили, правда, ни температурных швов, ничего не было, ну, вот, где вы залили и залили. Ну, хозяин дал добро нам, чтобы мы рисковали. Вот крышу, как мы вернулись, а крыша, искусственный какой-то камыш. Я, правда, его не знаю, как делается, но он очень дорогой. Там, я не знаю, сколько, или 100 евро, или 200 евро. Квадратный метр стоил. Но тут Дима хотел именно такую крышу с искусственного камыша. Она гармоничная, не черепица, ничего. Вот это начали закачивать воду, смотрите. Ну, здесь немножко уровень водоема был, ну, я уехал, без меня его мерили там, и получается, что одна сторона была чуть выше, другая ниже. Ну, ничего страшного не было, я этими цветочниками сравнял эти уровни. И вот так вот уже готовая беседка, вот я стою, он в желтой маечке такой, позирую. Вот эта беседка, видите, как она выглядит, вот так вот. Начали мы альпийские горки делать, начали озеленение, как-то все это само двигалось. Внутри этой беседки, то есть она разбита на несколько этапов, то есть открытая, камин, барбекю и там типа чайхана. Ну вот отсюда я тоже учился. Дима мне сказал, хочу чайхана, переговорная беседка, чтобы там можно было сидеть, лежать. То есть, ну, может, чуть дальше будет вот это, то есть закрытого там она стеклянная, и как бы она не сильно грузит. Вот видите, там и змеи какие-то, и вот пни, там всевозможные пространственные композиции. Мы вот ковку начали применять, вот так вот и двери для гномиков. То есть со всех сторон, что могли, мы туда лепили. И как бы оно, вот это язычество русское, оно лешее, вот она вписывалась вот в такой ландшафт. Смотрите, дача какая уникальная, деревянная, тоже она, и каменный цоколь там есть, вот видите, вот там у него скважина стоит, и через рыбу идет подпитка этого водоема. Видите, как интересно, на каменном цоколе стоит деревянная, там двух-трехэтажная дача. Может, когда-нибудь я покажу вам внутреннюю отделку этой, ну, сделаю фильм. Ну, по этому Бердеевой даче, вот по Бердееву царству я лет 5 отработал здесь. И, ну, есть что показать, достаточно много работ. Ну, потихоньку, вот я просто, чтобы не длинный фильм был, я вам дроблю и показываю только водоем. Водоем и как его, и беседка.
Ну, до этого я выкидывал уже один фильм про эту дачу. А это, ну, дача, в смысле, этот фильм больше про водоем. Вот Лена позирует с рыбкой, через рыбку идет подпитка водоема, там переток идет, и через жабры, видите, вытекает в этот водоем вода. То есть вот, короче, вот такая интересная задумка была. Ну, я сторонник все-таки вот таких бетонных водоемов, чтобы они чиститься могли. И, ну, есть люди, которые ну, в глину вкладывают там специальную гидроизоляцию, она там прорезиновая ткань. Есть такие варианты, но я все-таки ну, как ближе к бетону. Хотя такой бетон очень сложно вылить. Ну, он дышит, расширяется, там ну, очень сложно. Это гидротехническое сооружение, чтобы сделать такую чашу из бетона. И чтобы она не протекала. Ну, вот видите, такой подпитка. Вот интересно, видите, какой дракончик, не свойственный для меня. Он как бы с камня сделанный. Ну, такой, назовем, эконом-класс. Ну, мы еще не понимали, на каком уровне могли у Димы работать. И вот видите, я придумал такую интересную, ну, как ее, цветочники, они, потому что, видите, уровень воды не соответствует, ну, вот здесь не доходит вода, пришлось, ну, как бы, вот этими чашами немножечко, ну, уровни эти поломать. Ну, и охота что-то было оригинальное, ведь вот такое что-то наморозили, вот непонятную вот такую чашу, которая там, ну, вода под эти чаши подходит, у тебя подпорные, ну, просто сейчас еще не заполнили воду, а она выше поднимается. Здесь есть под рыбы чаши, ну, хозяин не захотел здесь рыбы заводить, видите, как оно выглядит. Ну, у него есть еще рядом озеро громадное, ну, 8 или там 5 метров глубиной, и у него там рыба есть, вот просто туда в лесу это озеро, а это получается вот такая она, ну, типа бассейна, водоема, я не знаю, как правильно сказать, и вот, вот такая на озере, ну, будем озеро посередине дачи. Ну, у него очень большая дача, не знаю, сколько там, гектар, 2-3, сложно сказать. И вот я ему вот такое сделал. Это антисептик, который с дома, вода сюда отстаивается и канализация, ну, с дома идет. То такой антисептик, хозяин двора. 7 метров высоты это скульптура. Вот мы ее такую сделали, там, ну, типа это туалет, назовем его так. Вот я ее оформил. Это вид вот сбоку с этого. Это вот, видите, туда заходишь, и там антисептик находится. То есть его надо обслуживать, и вот там вода как-то она отстаивается. То есть, ну, есть свои технологии. Там колодец такой. И вот, видите, вот это ж уже немножечко разрослось. И, ну, это профессиональный уже фотограф делал, видите, какие-то такие сочные фотографии. А это фотографии мои, они немножечко, видите, почему-то по-другому. Или оборудование не позволяет. Ну, вот мне дали фотографии с этого, будем, приезжал или губернатор, фотографировали там с какого-то там киностудии. Ну вот камень, который, с которого началось строительство, вот мы его цепями обвернули. А вот это, видите, у нее там дом, под домом бассейн есть, и такой как бы речка такая. И по ней текет вода, перетекает. Вот такие вот задумки были. Вот и грибы такие растут. Ну, их я только сделаю, а он их успевает продавать. Так, короче, несколько партий грибов мы их делали ну, на этой даче. А вот это зато озеро, я говорю, где вот палец с воды, должок. И вот видите, вот такая у него, до этого были беседки вот такие у него, деревянные. Он не знал, как с бетона делать. А когда я приехал, мы стали все с бетона делать. И сейчас ну, у Димы Коваленко есть своя фирма, там как бы потешный двор, и он там делает уже серьезный Диснейленд, у него много ну, талантливых скульпторов, которые работают у него там в Москве, по Московской области. Вот это у него была одна из первых скульптур, один художник делал, такой черт с таким писюном, я потом его вынес, и где-то мы в лес убрали, потому что мама перестала приходить на дачу, потому что, ну, вот, ну так, такой был юмор, черт. Ну, черт на даче нехорошо. И я потихонечку своими скульптурами вытеснил этих чертей с этой дачи. А вот видите, стеклянный вход в беседку, вот, который я вам говорил, это у нее типа чайхана. Смотрите, оригинально как сделано. Там натуральное дерево, вот бетон. Смотрите, видите, переговорная круглая беседочка. Все вот там лежанки такие, сидя, лежа с подушками, вот сделано. Вот такая вот беседочка. И опять отсюда и я опыта набирался, и вот отсюда становление меня как скульптора стало.